Друзья, меня часто спрашивают о том, почему у здоровых родителей часто рождаются больные дети. И существуют ли определенного рода грехи, которые сделали родители, и при этом родились больные дети. Так вот, сегодня я хочу с вами поговорить на эту тему. К моему великому сожалению, родители не имеют абсолютно никакого отношения к детям. Но вот их предыдущие жизни, точнее, предыдущие жизни этих детей, точнее сказать, имеют непосредственное влияние. И смею вас заверить, что когда у родителей рождается больной ребенок, родителям нет смысла бежать в церковь и отмаливать грехи, которые, возможно, они совершили до рождения ребенка, и при этом пытаться вымолить у Вселенной какое-то прощение. Нет. Прощение должен вымаливать непосредственно сам ребенок. Что значит вымаливать? На самом деле, понятие вымаливать это очень такое расплывчатое понятие. Дело в том, что Вселенная всегда дает людям то, что у нее требует, если требует на нужном языке. Если вы умеете общаться со Вселенной, она вам всегда помогает. Научитесь это, научитесь языку Вселенной. Это очень классное качество, это очень классное умение. Как это делать? Со Вселенной мы всегда общаемся образами. Никогда не пытайтесь разговаривать в ваших молитвах или в вашем диалоге со Вселенной. Всегда пытайтесь создать образ и пытайтесь донести этот образ до Вселенной. О том, как это делается подробно, я рассказываю в одной из своих лекций. Сегодня я не буду касаться непосредственной техники, но я думаю, что тем, кому это интересно, они докопаются сами. Литературы на самом деле в интернете очень много. Ищите, копайте. Как сказал один великий человек, ищите да обрящите. Друзья, с вами был Аристотель. Благодарю за внимание.